Значит, в книжке, да, о биографии Стива Джобса есть следующие строчки. Первые 30 лет человек создает свои привычки, а следующие 30 привычки создают человека. И, опираясь на эту цитату, я хочу заявить, что существует абсолютно ультимативная привычка, которая будет полезна, например, 3D-артисту, CGI-художнику, поэту, врачу, учителю, писателю, в общем-то, абсолютно всем. И об этой привычке, о которой я буду рассказывать, да, в процессе, знал немецкий социолог Никлас Луман. И благодаря этой своей привычке он написал около 70 книг за всю свою жизнь и также около 400 статей. Для примера, известный в своей крайней продуктивностью Стивен Кинг написал тоже около 70 книг, но только Луман писал все без компьютера и интернета и пользовался бумагой и ручкой, что, конечно же, впечатляет. И, по сути дела, идея заключается в том, чтобы вести заметки, но заметки такие, чтобы они были пригодны для того, чтобы вы потом смогли ими воспользоваться, быстро вытащить оттуда информацию или наоборот ее туда быстро записать. По сути, это идея личной Википедии, и эта история не про то, что вы будете интеллектуалом, продуктивным, самым умным, гениальней, блядь, чем весь мир. Нет, она вам не надо. Это история про опустошение головы, про упрощение жизни и про информацию, про удобство работы с информацией. И забегая вперед, избранная Телеграма или закрытые каналы в Телеграме для этого крайне плохо подходят. А теперь загадка Джака Фреско. Стали бы вы таскать воду в дырявом ведре? Мою очку. На кону. Что скажете? Очевидно, что нет, да, вода из него будет вытекать, ну и по сути, как бы смысла в этом особого нет. То же самое происходит с информацией, которую вы потребляете, но нигде не закрепляете. Например, статья, видео там в ТикТоке, в Ютубе и так далее. Вот вы потребили, не закрепили, и через некоторое время информация просто вылилась куда-то, испарилась, потому что наш мозг умеет не только хорошо там запоминать, но и хорошо очень сильно забывать. Наглядно это иллюстрирует нам, опять же, немецкий тоже, да, парень Герман Эббингаус. Он проводил определенные исследования по заучиванию там слогов и текста, и все эти исследования в итоге кратко выражены в виде кривой под названием кривая Эббингауза, которая, как мы видим, стремится вниз к нулю. А это значит, что ролик, посмотренный 30 дней назад, вы уже, скорее всего, забыли. И это, мне кажется, например, актуальная проблема для CGI-художников, да, неопытных, или для самоучек, да, там любого рода, очень неважно, которые такие прочитали статью или посмотрели видео и думают, ага, блять, надо бы ее запомнить, и потом, если что, к ней обратиться, и не фиксируют ее, там ссылку нигде не оставляют. И потом, спустя полгода, они такие, так, ага, вот есть статья, надо бы ее найти, и ты не знаешь, где, блядь, ее искать. Ну, то есть, понятно, что в истории просмотра или в истории поиска и уходит час, полтора, может быть, там полдня на то, чтобы найти эту ссылку. И если с вами такого не было, то я вам завидую, потому что я потратил, наверное, несколько суток, да, в совокупности на то, чтобы найти некоторые видосы, которые я там думаю, ага, надо запомнить, и вот они типа у меня там где-то отложились, и я, блядь, их потом искал очень-очень долго, да, ну, потому что долбоеб. И по сути я, ну и не только я, предлагаю создать привычку вести свою базу данных. И чисто метафорически мы создадим второй мозг для самого себя. Но для начала определимся, да, как я и говорил выше, что если пользоваться для целей ведения заметок лишь избранным Телеграма, это полная залу, потому что это вертикальная система или попросту чат. И эта вертикальная система рано или поздно разрастается до масштабов, когда там уже сложно что-либо найти. И если вы, допустим, вбиваете в поиск там некое предложение, то оно выдает там несколько сообщений, да, и вам приходится в них копаться. Это занимает много времени. Также неплохо было бы иметь теги, нормальные подтеги, разделы, подразделы и возможность, например, написать для самого себя какую-то заметку с картинками, статью с картинками, с какими-то адекватными разметками и так далее. Но в Телеграме этого нет. И, кстати, именно по причине невозможности нормальной ориентации в чате, да, поиска там и так далее, Discord вел подобие форумов, где создается небольшой разделчик и пользователи в нем обсуждают конкретную тему. И, по сути, идеальный пример хорошей базы знаний в интернете — это форумы, да, где все четко и ясно структурировано, и также с точки зрения структуры хороша Википедия. Моя задача состоит в том, чтобы рассказать о преимуществах ведения заметок. Это раз. И главное, во-вторых, показать, где и как это можно сделать. И вот под где и как я подразумеваю приложение на смартфон и персональный компьютер, о которых мы дальше и
поговорим. И да, это не туториал по программам, я вам тут подкидываю концепции и идеи, а туториалов в интернете и так уже куча, да, но вообще вы можете как бы написать мне в телегу за платным ликбезом по Notion или Obsidian, и в целом как бы все, на этом мысль закончена. Структура, значит, будет располагаться от простого к сложному, и я, во-первых, сознательно не использую заметки, которые есть, да, в телефоне, потому что они не синхронизируются между устройствами, типа там телефон Windows, Windows Linux, Mac Linux. Там, во-вторых, нам понадобится Telegram. Telegram нам понадобится как некое временное хранилище для заметок, да. И мы будем говорить о таких приложениях, как Simple Note, Notion и Obsidian. Так вот, зачем нам, собственно, Telegram? Некий лайфхак. Вы создаете закрытый канал и скидываете туда свои быстрые идеи, потому что заходить в нормальные заметки, о которых мы будем говорить, иногда долго, трудно и не всегда сподручно. Там, я не знаю, пишете стих, написали то стих, там, переслали что-то из какого-то паблика, да, как вот у меня вот здесь вот 2 поста. Суть в том, что все эти заметки, все эти идеи, перепосты и так далее должны быть удалены, как бы либо использованы, да, вы там посмотрели и удалили, либо перенесли их в нормальные заметки, в нормальную структуру. Это может быть там в конце дня, в конце недели или в конце месяца. Как я делаю? Вот он называется «Посмотри и удали». У меня он в течение месяца наполняется, хотя вот я пиздобол, в 25 апреля я до сих пор не удалил, а уже типа сентябрь. В течение месяца я коплю что-то, и потом оно просто удаляется и переносится в нормальные заметки. На этом как бы все, что я хотел сказать. То есть, потому что избранное вы потом все равно не почистите никогда в своей жизни, да. А здесь у вас есть канал, который вы точно знаете, что в конце недели он должен быть пустым, иначе вы что-то не так делаете. И дальше у кого-то может быть вопрос, куда все это сортировать. Во-первых, есть приложение Simple Note. Если вам нужна вообще максимально простота, просто текст, без картинок и так далее, по сути, это тот же самый блокнот, только где-то в облаке. Вот он у вас есть, да, и вы можете писать, там, типа, сценарий к видосу, да, тег, типа сценарий. Я раньше им пользовался Simple Note, но потом перестал. Пишите. Ну да, почему-то вот Bold сделать нельзя. Ctrl-I тоже не работает, ну и, соответственно, все другое не работает. Это вот его минус, да. Его простота — это плюс, но в то же время его минус только текст. Текст, какие-то такие значки, чик-чик-чик. Но если вам нужны заметки, которые синхронизируются между всеми устройствами, да, там Mac, Linux, Windows, пожалуйста, Simple Note. Туда нельзя добавить картинки. Картинка, она не копируется. А также есть браузерная версия. Можно также Publish сделать и с кем-то поделиться ссылкой, ее вот, например, вставить, он там прочитал, скинул вам фидбэк кто-то. Основная тема видео — это, короче, Notion, да, и Obsidian. Значит, что такое Notion? Далее будет полезно для тех, кто никогда не сталкивался с приложениями для заметок, но хотел бы попробовать. Но часть немного скучная, поэтому ставьте на x25, 1,5 там, ну, в общем, поняли. В основе своей Notion это очень просто. По сути, это листы, списки, таблицы и так далее. Вот представьте, у вас в школе, наверное, был дневник, да, или тетрадка с конспектами. Вот по сути Notion это тот же самый дневник, тетрадка с конспектами, училкин журнал и так далее. Только он на компьютере, у вас в интернете и ваш личный. Вы можете делать с ним все, что захотите. Например, у вас есть мысли и дневник. У вас есть несколько лет мыслей и дневников. Вот, допустим, 21 год, да? Ну, тут немного у меня, но он есть. 22 год, уже больше, да? Здесь каждый день дни прописаны, я могу потом все это перечитать, извлечь вещи, узнать, как я мыслю. 23 год, вот этот нынешний. Но, забегая чуть вперед, Notion я уже не веду. Я веду другую программу Obsidian, но Notion очень хороша для коллаборативной работы, то есть работы с кем-то. Вот, например, у меня есть на Notion портфолио, да, оно здесь недоделанное, здесь много нужно еще доработать, убрать, добавить и так далее. Там вообще внутри, по-моему, этого поста ссылки не работают. Все, что мне нужно делать, я нажимаю Share, там Publish и скидываю там, нажимаю определенную кнопку, Copy Web Link, и этот линк, этой ссылкой я могу с кем-то поделиться, он по этой ссылке просто перейдет, посмотрит, что у меня здесь есть, да, прочитает, там, может вот он также перейти, глянуть, что здесь есть, но здесь опять же ничего нет. То есть, это очень удобно, если у вас есть какая-то компания людей, с которыми бы вы хотели бы поделиться чем-то. Вообще, плюсы Notion в том, что он синхронизируется абсолютно со всеми устройствами, да, он есть там на Linux. Иногда он не очень удобно работает там на телефонах, в основном для компьютера, но с телефона вы тоже можете зайти там что-то быстро отредактировать. Когда-то я вел игры, которые я играл, сейчас я уже мало играю в игры, но когда-то я вел там с 21-го, по-моему, года книжки, с книжками тоже абсолютно самое. Мне очень нравится здесь Gallery Review, я им, как можно видеть, часто пользуюсь,
и вот все книжки, которые я там читал, там тоже с 21 года или с 20-го, неважно, они вот здесь все у меня записаны. Ну, конечно, вы можете создавать не только вот такие вот галереи, да, вы можете создавать лист, вы можете создавать, конечно же, таблицы. Таблицы, например, у меня в бэклог, у меня здесь был бэклог книг, да, которые я вел здесь, и здесь очень много книг, и все они представлены в виде таблицы, да, у них еще есть теги. И вот небольшой пример практического использования Notion. У вас есть какие-то заметки по жизни, вы пишете, вы создаете чистую страницу, жизнь, да. В жизни у вас там, например, может быть рецепты, да, и вы пишете рецепты, и пишете в ней рецепты еды, да. Также, например, вы можете создать галерею, тут есть много всего, и я рекомендую вам самостоятельно ознакомиться и понять, что вам нужно. Это может быть Gallery View, да, вы создаете новые, и, допустим, здесь рецепты гречки, здесь рецепты мяса. Понятно, что потом мы можем создать кавер, ну, например, иконку, да, неважно, какую, типа, ха-ха, смешно, пиздец. Вот есть, все. Теперь рецепт мяса. То же самое жизнь, там, например, работа, да. Пишите работа, создаете, например, таблицу, да, новая таблица. Алексей Петрович, да, там тег, там пидорас он, да, пидорас. Все, он пидорас, это понятно. Но мне не нравится Notion по нескольким причинам. Это, во-первых, что мои файлы, как я уже сказал, хранятся непонятно где. Во-вторых, иногда мне нужно рисовать, да, например, мышкой там какие-то линии, стрелочки и прочее. В Notion, к сожалению, нет пространства для рисования. Также, например, мне хочется сделать какой-нибудь mindmap, да, например, в виде вот такого, да, чего-нибудь. В Notion тоже сделать этого нельзя. Также, да, есть разного рода заметки, например, Evernote, да, там типа Google Keep, Trello, Miro. Miro программа, ну, доска, да, то есть вот это тоже mindmap, да, можно делать. И все эти 1, 2, 3, 4 приложения содержит такая программа, как Obsidian, да, про которую я вам буду сейчас рассказывать, и которая мне очень сильно нравится, и которой я пользуюсь лично. Я для своих личных целей вместо Notion. Вот так. Итак, это, собственно, Obsidian. Это почти то же самое, что Notion. Я объясню основные различия вот прямо сейчас. Самое главное отличие состоит в том, что ваши заметки, которые вы создаете, и ваши файлики, да, например, картинки, которые вы прикладываете в заметку, хранятся на вашем компьютере. У вас нет облака, в которое ваши файлы заливаются. И, например, если сервис вдруг закроется, вас забанит или случится какая-то катастрофа всемирного масштаба, то ваши файлы останутся при вас на вашем компьютере. Так что если вы любитель там приватности, селф-хостинга и так далее, то это по-любому ваш выбор. Также у файликов разрешение Markdown. Это значит, что вы можете открыть их в любой другой программе, которая поддерживает разрешение Markdown. И это может быть даже блокнот. Вообще, мне очень нравится Obsidian за возможность его кастомизации. Да? Вы можете выбрать абсолютно любой шрифт, абсолютно любой цвет, и, ну, здесь можно многое менять. В Notion, например, нельзя поменять шрифт и цвет ваших заметок, ну, то есть общей оболочки, да, юзер-интерфейса. А я люблю делать так, как хочу я, а не так, как мне кто-то сказал. Поэтому показываю. Ну, в среднем Obsidian выглядит вот так, да, просто. Изначально он выглядит примерно вот так, да. Его можно сделать таким. Можно сделать таким. Можно сделать таким, можно сделать вот таким, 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 таким и вот таким. Далее, как я говорил, в Notion нет возможности рисовать и составлять майндмапы прямиком в программе. Недавно в Obsidian появился так называемый Canvas, да, это вот такая вот вещь, да, вы берете блок, даже не блок, а, например, условно картинку, можете взять какую-нибудь заметку, да, сделать заметку и потом продолжить это каким-нибудь текстом, да, вообще абсолютно любым. Потом, например, скопировать какую-нибудь ссылку, да, из интернета, вставить ее, и она будет вот так. Ну, то есть это все максимально быстро, Ctrl-C, Ctrl-V. То есть я это использую как аналог Gallery View в Blender, только более удобный и более наглядный. У меня здесь то же самое, что и в Notion есть All CGI. All CGI, Blender, да, тоже у меня тут есть гифки некоторые отрендеренные. Вот, например, по геонодам нужно много всякой информации, да. Вот, допустим, Transform Effect Using Geometry Nodes. Конкретно сейчас, или когда я смотрел это видео, оно мне было не нужно. Но я точно
точно знаю, что это база, да, фундамент, который мне понадобится потом, в будущем, и мне нужно будет к нему обратиться. Но навряд ли потом я быстро это найду, и поэтому я просто откладываю это вот сюда. Например, вот с дневником. Здесь есть как бы некоторые шаблоны, и для того, чтобы мне пойти в Notion, да, создать дневник, мне нужно было пойти вот в Uncut, мысли, дневник, пойти сюда, потом пролистать вниз, добавить день, это я кнопку сам добавлял, и написать здесь. Не очень удобно. В Obsidian это делается так. Ну, я сам для себя настроил, и вы можете это настроить буквально за 10 минут. Я нажимаю Ctrl-1, и мне автоматически он создает файлик, который уже назван сегодняшней датой. Сегодняшняя дата здесь стоит в настройках, и время тоже вот сегодняшнее. И здесь я могу написать там «Жизнь», все. Хорошо. По поводу рисунков в Obsidian, да, я говорил, что в Notion этого делать нельзя. Здесь есть аддоны, дополнения, да, называются они Community Plugins. Есть Core Plugins, это плагины от разработчиков, а есть Community Plugins, это те, которые создали другие люди. И здесь есть очень популярный плагин Excalidraw, 1 миллион скачиваний. Да, и он постоянно обновляется. Excalidraw — это аналог вот этой вот темы, да, но в котором можно рисовать и добавлять нормальный текст. Так вот, здесь вы можете рисовать, да, вот так, например. Потом сюда вставить текст, да, пишу текст, и потом сюда вставить картинку. Картинку, да, в принципе, либо с рабочего стола, либо вы можете с Ctrl, да, там Embed Image. Мы тянем просто, вообще любой абсолютно. И так далее. Потом мы можем каким-то образом это связать, да, например, вот есть специальный скрипт для этого, который почему-то не работает, но вот, да, который работает либо так, либо мы берем стрелочку и вот так ее тянем, и оно автоматически потом прикрепляется друг к другу, и получается, например, у меня вот есть здесь, я пытался писать структуру к этому видосу, но у меня что-то не пошло, сложно, да, было мне. И здесь то же самое, да, я вот пытался писать структуру видео, здесь у меня сверху файл оригинала, да, сценарий, потом типа название, там превью, еще какая-то фигня. Здесь можно и картинки, и текст, и какие-то вот коннектор-поинты делать, да, линии, цвета, так текст сделать и так далее, и так далее, и так далее. Это все очень хорошо помогает визуализировать какую-то вашу идею, и лично мне проще работать, потому что в этом всем ориентироваться гораздо круче, чем если у вас есть какая-то, да, там текст, потом картинка, потом опять текст, да, оксимирон, ну и так далее. Да, Canvas — это имба удобная, да, можно делать это в Excalidraw, но для меня он пока что несколько избыточен, да, лишний. Вот это, мне кажется, удобно. Также вот, да, например, люди с Canvas делают вот такие вот интересные вещи, тоже неплохо. Минус этого приложения для многих заключается в том, что он не синхронизируется автоматически. Если у вас будет Obsidian на телефоне и на компьютере, а синхронизация, так же как и паблишинг, да, то есть поделиться ссылкой с другими, это нужно платить там, по-моему, $8 в месяц. Но есть приложение, да, тут немного уже мы глубже опускаемся, есть приложение, называется Synfing, а оболочка для него SyncTracer, да, в другом случае это просто, по-моему, консоль, неважно. Это приложение, которое может синхронизировать файлы между вашими девайсами, да, но это не облако, это просто какое-то локальное приложение, которое берет файл и перетаскивает его, как бы, учитывая настройки, которые вы записали здесь, да, показываю рукой, блядь, на монитор, синхронизирует, например, с телефоном, да, с другим компьютером, с ноутбуком, с планшетом, и вообще все, что я сейчас сказал, да, навеяно мне вот этим вот комментарием из статьи, которая будет также в описании. В общем-то, хочется подвести, да, какие-то итоги по Obsidian. Если вы, например, энтузиаст, вы любите, чтобы все было так, как вы любите, хотите, то Obsidian — это ваша тема. Тем более, например, по селф-хостингу угораете, то Obsidian по-любому вам будет нужен, и также приложение, которое будет, скорее всего, к нему нужно, это Synfing или SyncTracer. Итак, быстро резюмируем видос. Во-первых, делать заметки — это полезная фигня. Во-вторых, если у вас появляется идея, вы быстренько записываете ее, например, в Telegram. А далее находите время и переписываете эту заметку, идею в, например, SimpleNote, Notion, Obsidian или какое-то другое приложение, которое вы для себя найдете. А далее вы получаете огромный бонус в виде того, что вы ничего никогда не будете забывать. И последним пунктом: подписывайтесь на мой Telegram-канал, на этот канал на YouTube, и не забывайте поставить лайк, да, это очень важно, послать там друзьям, написать комментарий и так далее. До скорых встреч!